Нам не готувало життя, але потрібно бути завжди готовими до його випробувань. Які випробування готувало життя герою сьогоднішньої студії, відомому художнику Валерію Булату, будемо з'ясовувати протягом ефіру. І на початку, перед тим як ми будемо говорити про дитинство, про початок стежин долі Валерія Булата, подивимося, чим сьогодні займається митець. Кажуть, що якщо ти знайдеш свою дорогу до храму, ти знайдеш дорогу до своєї душі, ти знайдеш дорогу до Бога. Цей шлях не завжди буває гладким і дуже часто проходить через терни. Та тільки пройшовши складну дорогу життя, можна зрозуміти, в чому його сенс. Свою дорогу художник Валерій Бугат знайшов не відразу та гармонію, спокій душі. Отримав у храмі, коли його запросили до Приморська, щоб там розписати новий свято Никольський собор. Коли в 1993 році в Запоріжжі почалося будування Свято-Покровського Архірейського собору, художник щоразу, проходячи біля будівництва, зупинявся. В своєму уявленні він бачив збудований храм з чудовим розписом усередині. Винмриев расписать этот великий биосинийский собор, и весь свет почувствовал пожелание художника. Так должно было быть. То есть это не мой выбор, что вот я хочу заниматься этим. Оно просто исторически так как бы сложилось у меня просто естественным путем. Вот и когда я впервые увидел, что здесь, я приехал тогда из Питера. І увидел, що заложили фундамент этого храму. У мене була перша Вот бы би розписати цей храм. Ну і по прошествии многих лет вот так вийшло, що я участвую в розписі. І тепер щодня Валерій Булат підіймається на 30-метрову висоту і займається, як він вважає, головною справою свого життя. Отже, сьогодні саме від нашого героя Валерія Булата і залежить, яким буде Свято-Покровський Архірейський собор у найближчий час. Мої вітання. Доброго дня. Доброго. Ну і ти знаєш, у тебе таке дуже цікаве, дуже цікаве прізвище. Булат, Булат. Угу. Е, яке воно має історичні корні? Історичні <свісно> корні фамілії, общем-то, це йде від прозвище казаків в своєму. <свісно> давали друг другу прозвище, допустим, кто-то был очень большой, они называли его Малый, там, или еще какие-то шутливые. А моя фамилия пошла от э, Стали, Булатная Сталь. Видимо, предку как какому-то дали это прозвище, и вот оно перешло в фамилию. Mm -hmm. Вот, хотя это, в общем-то, тюркское происхождение, вот. Ну, на початку подивилися сюжет про Свято-Покровський собор, побачили там тебе і хотіла відразу запитати, як працюється в соборі? Чи завжди там буває натхнення? Ні, ну вдохновення, звісно, воно присутність завжди. Взагалі, якщо чесно кажучи, я вот сколько років, вже 30 років mm -hmm. вот, художник? и я несколько не понимаю вот этого вот слова вдохновение по моему оно присутствует всегда то есть у нормального настоящего творческого человека угу. оно есть всегда то есть нет такого момента когда я допустим сижу и ничего не делаю да там ко мне приходят почему не работаешь я говорю у меня нет вдохновения этого нет то есть Работа, вот она уже mm -hmm. это это вдохновение. О, лей, пуганый настроение, например. Нет, но настроение это это не значит, что нет вдохновения. Настроение это внешний какой-то просто фактор, который mm -hmm. отвлекает э, в какой-то степени от работы или же наоборот заставляет больше концентрироваться на работе. Повертаюсь до собору. как там працюєте? Доработается да, нормально. Конечно, я бы не сказал, что все идет гладко. Опять-таки, почему? Потому что ни от меня зависит, mm -hmm. ни от тех художников, которые со мной работают в бригаде. Опять-таки, масса внешних факторов, которые влияют на работу. Но если это все отбросить, вот когда я прихожу, поднимаюсь на эти леса и там я уже забываю практически обо всем. Там и настроение остается где-то за дверью. Там и все какие-то мысли, они просто-напросто уходят. Почему? Потому что когда стоишь перед стеной, допустим, 24-25 квадратных метров, и знаешь, что тебе нужно ее расписать, и фигуры э, больше человеческого mm -hmm. обычного роста, то там просто думается именно о работе ни о чем другом. И решаются именно проблемы работы. Ну, будем уже повертаться до початку твоих стежин доли. Когда начал малювать? ну рисовал я всегда с детства. И что самое интересное, вот обычно как вот у некоторых художников. А они с детства рисуют, родители это заметили, отдали ребенка в художественную школу, он там занимается, он уже определяется, что ему больше нравится, живопись, скульптура или графика. И дальше там вполне возможно художественное училище, институт. У меня было все с точностью наоборот. То есть в каком плане, что рисовал я с детства, я на всех уроках в школе, я учился в 28-й школе, это на Почему физике, я какой маленький был? А, на физике, на, на математике. В общем, на всех предметах я только и делал, что рисовал. Э -э учителя ругали меня, вызывали mm -hmm. родителей в школу. Родители, конечно, не ругали, но говорили, ну вот заведи себе тетрадь, рисуй отдельно, не разрисовывай физику или математику. Ну, я не мог просто менять тетрадь. В общем, я рисовал, все это шла война. Но родители как-то к этому не относились, может быть, серьезно, в каком плане, что они поощряли мое рисование. И по возможности, вот мой папа в частности, он собирал очень большую библиотеку, но по тем временам ему нравилось читать. И он, конечно, приобретал по возможности альбомы, наборы открыток угу. различных музеев. Хотя он не был художником, но ему тоже это было интересно, как бы для развития для моего. И, но я вообще не думал об этом. Я думал быть кем угодно. Вначале я хотел быть танкистом, как мой дядя был военный, очень хороший танкист, офицер. Потом я хотел стать моряком. И в конечном итоге я служил на флоте. Попросился специально, когда была призывная комиссия, я попросился во флот. И вот во время службы, наверное, произошел вот этот вот маленький переворот. Что произошло? Что А получилось в 1975 году, это я как раз служил еще, и было 500-летие со дня рождения великого художника, скульптора Микеланджело, итальянского. И совершенно случайно мне попался в руки журнал «Огонек», который выходил и э, там была статья Микеланджело, о репродукции его работ Сексинской капеллы, о репродукции его скульптур Давида, оплакивания Христа. Я прочитал эту статью, мне это так понравилось и что-то видимо внутри вот э, село, хотя я не придал этому значению, но я бережно этот журнал, я его не выбросил, никому не отдал, я положил его в свой. Чемодан сохранил его. В 1977 году я вернулся домой, отслужил его три года. А в этот момент родители, родственники, все сразу же на меня. Валера, вот все твои друзья детства они учатся уже в институтах. Ты один у нас, ну, в общем-то, балбес, пора ä, заниматься делом. Я говорю, я ведь три года служил, я не вездельничал отдал долг родине, и все нормально. Вот. Ну, а был же тогда закон при Советском Союзе, что в институт, те, кто демобилизуется, можно было по льготам проходить. То есть на троечки сдал, и тебя принимают. И куда и, ты пишешь? И я пошел в машиностроительный наш институт, mm -hmm. если я не ошибаюсь. То ли факультет, то ли отделение было подъемно-транспортного оборудования. И вот я там начал заниматься. Ну, а, скольки выстачило. Ну, а скильки ты Ну, где-то я прозанимался, наверное, недели-две. И э, приходя домой, нужно же было делать, э, конспекты, учить, там, заниматься, что-то. Я доставал из своего стола вот журнал и читала Микеланджело. И вдруг, вот я даже не заметил, как это произошло. Я пошел купил кисти, я пошел купил краски, карандаши. Я э, спрашивал у художников, как делается подрамник, натягивается mm. холст. То есть все это я э, узнал. Изучал самостоятельно. Да, изучал, да, самостоятельно. В общем-то брал альбомы, пытался срисовывать и э, масляными красками с репродукции начинал копировать работы, в частности фрагменты Микеланджело, работ э, художников эпохи Возрождения. И когда подошла сессия я понял, что я не могу идти на сессию. Почему? Потому что, хотя даже до сих пор я не знаю, вот А плюс 2 в, в квадрате, А плюс b в, в квадрате, что это такое? Мне это непонятно. Ни тогда было, ни сейчас. Я пришел в институт, в деканат, сразу же забрал документы. Конечно, все вокруг. Это не поняли родители. Прежде всего они не поняли, но они не ругали, просто спрашивали, как ты будешь жить. Я говорю, я стану художником и пошел работать э, в группу эстетики на абразивный комбинат. Так получилось, что я познакомился там с художниками, цеховые там художники. Ну хоть что-то. Это, конечно, не э, художественный комбинат, э, не художественный фонд, но я был рядом с искусством. И надо отдать должное, там начальник, он в свое время окончил Днепропетровское художественное училище. Сейчас он ныне покойный, конечно, уже. Он поверил в мои силы и э, в какой-то степени начал меня обучать. добро и... когда находится такая людина, которая... Да, да, ее... да. И после этого ты решил поступить. Но ну, опять-таки, опять не я решил. Вот, вот а кто? судьба, наверное, mm -hmm. так. Это было 1 мая 80-го года. Я должен был ехать через буквально три дня в Приморск. Вот с группой эстетики мы ездили оформлять пионерский лагерь каждый год. А 1 мая демонстрация, все ушли на демонстрацию. Я был дома, а ко мне зашел двоюродный брат мой а, с газетой. И говорит: Валер, вот что ты сидишь, вот смотри. Хорошая мысль, и показывает газету. Я смотрю газету, что там. Он говорит: ну вот смотри, э, прием э, вот в реставрационное художественное училище Москвы и Петербурга. Вот, вот выбери, какой город, и поезжай туда, поступай. Ну, я вначале, ну как так? Я же ведь нигде не учился, самоучка. Он говорит, тебе какое дело? В общем-то, ты едешь, сдаешь экзамены. Не сдал экзамены, приехал домой так. на следующий год. По крайней мере, ты э, поймешь, что mm -hmm. это такое, почувствуешь. Я сдал документы, отослал туда. Мне пришел вызов. Я выбрал Петербург, конечно, Ленинград в то время. Поехал на экзамены, и, к своему удивлению, я сдаю экзамены, что самое интересное что живопись я сдаю на 5, сходу, рисунок на 4. А история и сочинение, историю я знал хорошо, сочинение писал, тоже, в общем-то, можно сказать, язык подвешен был, в голове мысли были, и сочинение я тоже пишу на пять. Таким образом, я поступаю вот в реставрационное училище. Ну, вот так Валерий Булат стал художником, и сейчас мы посмотрим на некоторые его картины. Сегодня в студии спикуемся с художником Валерием Була. Там сколько уже было создано картин? Можешь пораховать или нет? Ну это трудно. Я не считал вообще это. Но если брать серьезные работы, потому что я делю угу. э, работы на коммерческие и творческие. Если брать творческие работы, наверное, вместе с росписями храмов, это будет порядка, наверное. 700-800. Uh -huh. После Петербурга с каким сердцем повертався до Запоріжжя? И, в целом, хотел повернуться сюда? Нет, у меня мысли не было. Я приехал по, скажем так, по семейным обстоятельствам на время. И так получилось, что я здесь задержался совершенно, uh -huh. не думая об этом. А потом как-то э, я здесь познакомился, у меня появилась работа, и я подумал о том, что Впрочем, человек э, может жить где угодно, в каком угодно городе. Хотя в какой-то степени это была моя ошибка. Сегодня, якому стилю видоешь перевагу? Нет, ну стиль, это, конечно, все у меня отталкивается от классики. Ну, кажут, жизнь меняется, меняется и художник, меняются его картины. В твоем жизни это происходит или нет? Да, они меняются, но, может быть, меняется тема и направление. Стиль не меняется. Я в любом случае, как начинал, классический художник, а классическим художником я и остался. Единственное, что я варьирую. Иногда я работаю... Только как портретист. Иногда я работаю, скажем так, уделяю время натюрмортам, там, пейзажам, историческим полотнам. Но иногда проходит цикл, допустим, сейчас я увлечен сюрреализмом. Когда-то лет 25 назад я шел по этому пути. Постепенно я от него отошел. Угу. И сейчас я к нему вернулся. Ну, мы уже побачим твои новые работы? Но, дело в том, что у меня скажем так, такая манера, как творческого человека, я начинаю работать, делать какую-то серию работ, пока я не сделаю определенное количество картин, я стараюсь никому не показывать. Ну, добре, что мы имеем возможность подивитися на твои портреты. Они действительно чудови, Сейчас их увидят все глядачі. На некоторых портретах можно Впізнати... Запорище. Так, можно да, подумать, и ты ин наверное. Да, да, там есть. конечно. покупай, народилась эта серия, серия вот таких портретов. А эта серия появилась, в общем-то, опять-таки лет, наверное, 20-25 назад, я еще угу. жил о, в Питере, и первые пробы были именно вот исторические такие портреты, или театрализованные, как я их называю. Потом опять-таки я ушел от этого. Вернувшись в Запорожье какое-то время, я писал обычные наши портреты. И. пошел а, новый. По и на гапон. Да, но это, это, кстати, второй портрет. Первый портрет был сделан, по-моему, три года назад. У нее он находится. А это я второй портрет сделал вариацию для себя. Угу. Так зарастешь, будут интересные портреты. Ти знаєш, багато людей вони досі стверджують, що справжній художник він повинен бути голодним. Це Нет. правильно чи ні? Як ти гадаєш? Ні, настоящий художник не должен бути голодним. Почему? вся історія показує, а хороші художники і видающихся художники були либо обеспечені люди, либо дуже багаті. Бідні художники почалися з імпресіоністів. Вот когда пришла пора так. импрессионизма, потом модернизма и прочих измов, mm -hmm. появились бедные художники. Потому что некоторых не признавали эти стили. А когда э, в Советском Союзе произошла революция, то вот этот вот... Це от Ларти, а, да, так, это и портрет у да? это народный артист Владимир Гришко, оперный mm -hmm. певец. Mm -hmm. Вот, и э, вот... Почему-то стали утверждать, что художник должен быть голодный. Он не должен быть. Почему? Потому что, когда сидишь и думаешь о том, где тебе взять на хлеб или заплатить за квартиру, нет никаких мыслей э, написать картину. А вот когда у тебя все есть, тогда ты спокойно сидишь. Ну, по крайней мере, все относительно, там понятно, яхты там или что, это это уже другое. Но когда ты не думаешь о хлебе, когда ты не думаешь о том, как заплатить за квартиру и на что купить тебе краски, хорошие краски, кисти, хороший холст итальянский, на котором я работаю, расклинивающиеся подрамники, а не просто бруски сбитые, вот тогда спокойно сидишь, работаешь. Тваріше. Ну у тебе дуже різні картини, і останнім часом увагу е, продаєш духовні тематики. Витасно. Так, да. подивимося зараз на духовні вже картини, подивимося на ікони, як вони народжуються. Як прийшов до цієї теми? Так это вот тема как раз и реставрационное mm -hmm. училище, с чего я начинал. Я поступил mm -hmm. в реставрационное училище, а реставрация предполагает именно вот работа а, с произведениями старых мастеров. Это в частности иконопись, это реставрация настенных росписей, это реставрация картин. Mm -hmm. И опять-таки это, наверное, скорее всего, душа художника. То есть вот у творческого человека... То, что внутри, то и на его э, работах. Mm -hmm. То есть душа – это зеркало, в общем-то. Мабуть, mm -hmm. добрый, зеркало. знаешь Библию. А мне приходится э, ее изучать, почему? Потому что невозможно работать в этой области, не зная досконально, в общем-то, то, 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 что ты делаешь. Угу. Ты знаешь, много артистов, творчих людей, они э, прагнут до того, чтобы получить звания. Сначала это заслуженный артист, потом народный артист. От звания для художника. Это важно или нет? Что важно для художника? Но для меня не очень это важно. Угу. Я считаю, ну, конечно, может быть это надбавка к пенсии, к будущей, смотря какая, я не знаю, сколько там денег. А в целом, наверное, звание ⁇ это все-таки не есть критерий художника, творческого человека. Мы же можем взять, да, вот переключиться на музыку. У нас масса попсовых дешевых исполнителей, которые имеют уже и заслуженных, и народных, mm -hmm. и тем не менее. Поэтому, хотя, конечно, поощрение, я считаю, для любого творческого человека. Оно, оно, нужно. Не только творческого, даже для обычного человека. Поощрение, оно полезно. Вот. Но ну, я лично к званию отношусь так. Если оно есть, это хорошо. Если его нет, работает. Так, ну, снова хочу повертатися до Свято-Покровского архиерейского собора. Будем зараз дивитися видео. Будешь рассказывать, что там уже створено, что осталось сделать. Вот, бачимо, как ты ти... Малюешь. Да, это вот, вот эта композиция, это Преображение Господне. В общем-то, она mm -hmm. уже закончена на данном mm -hmm. этапе. Я сейчас занимаюсь росписями над ней. Это, как я называю, это лента. Там расположены ангелы с атрибутикой э, Христа. Но ну, а написано немного композиций, предстоит вот за год, за полтора полностью закончить собор. Ну, сегодня майже все життя твои отбывается в Свято-Покровском соборе. Да, Что практически это собор вся жизнь? значит сегодня в твоем жизни? Вот, наверное, наверное, это моя жизнь, этот собор это является сейчас моей жизнью. И как бы тяжело не было, хотя, если честно говоря, бывали случаи, когда... Честно говоря, и не хотелось иногда идти. Mm -hmm. Ну, это, это внешние факторы. Но, тем не менее, знаешь, что а, пока, когда, и пока я его не распишу, я оттуда не уйду. Это теж твои работы? Да, это, это, это внизу в храме, но это еще не законченные работы. Mm -hmm. Ну, а вообще то главная картина жизни. Она уже створена? Я не знаю. Это, наверное, главная картина жизни. Это будет, наверное, известно тогда, когда история это скажет. Трудно предположить, какая из них главная. Рафаэль написал «Сикстинскую Мадонну», не думая о том, что это будет его венец творчества. Ведь после нее он написал еще угу. картины. Поэтому какая моя картина, я не знаю. Я об этом не думаю. Может, она уже есть, может быть, ее еще нет. Ну, побачили сегодня очень много твоих работ, увидели и картины, и портреты, и пейзажи, и иконы. А Чи есть у тебя еще и Да, увлечений у меня много. Я увлекаюсь историей, я увлекаюсь философией, изучаю. Очень увлекаюсь музыкой. У меня очень большая коллекция, то есть я не просто там где-то что-то нашел. Я именно записываю, у меня DVD, у меня а, диски, именно стиль направления, mm -hmm. рок-музыка а, в разных направлениях. И она насчитывает, может быть, 6-7 тысяч а, различных. Вот, музыка вот. вплывает на творчество? Конечно, конечно. Я всегда практически работаю под музыку. Только в зависимости от того, что я пишу. Я ставлю музику. Ти знаєш, дуже швидко в цій студії минає час, і нам прийшов час завершувати програму, але наостанок про що сьогодні мріється, що хочеться зробити. Робота, робота щоб було більше време, тому що годи влітають немножечко остановить Хочеться это мгновение, чтобы щоб спокійно сидіти работать. Дуже вдячна за те, що завітав до нас. Дуже вдячна за чудову програму. І нагадую всім глядачам, що сьогодні в студії телеканалу Запоріжжя ми спілкувалися з художником Валерієм Бовотом. До зустрічі.